Закрой глаза. Сделай глубокий вдох и медленный выдох. Сегодня мы погрузимся в историю одного из самых загадочных и самых обсуждаемых братств в мире – масоны. 3 века тайны, ритуалов, символов и слухов. Никаких криков, никаких сенсаций. Только факты, даты и имена, которые почти никто не произносит вслух. Итак, начнем. 1717 год. Лондон. В маленьком пабе под названием «Гусь и противень» собираются представители 4 старых лондонских лож каменщиков. 24 июня, в день святого Иоанна Крестителя, они объявляют о создании первой в мире Великой Ложи Англии. Это официальная дата рождения современного масонства, или, как его называют сами братья, спекулятивного масонства. Но чтобы понять, откуда все взялось, нужно вернуться на несколько веков назад. Средние века. Европа покрыта грандиозными готическими соборами. Нотр-Дам-де-Пари, Кёльнский собор, собор в Чартерсе – все они строились руками людей, которые называли себя франкмасонами, вольными каменщиками. Эти люди не были обычными строителями. Они путешествовали по всей Европе, потому что умели делать вещи, которые никто больше не умел. Строить арки высотой в десятки метров. Делать витражи, которые светятся сами по себе. Поднимать каменные блоки весом в тонны без современных кранов. У них были профессиональные секреты, передаваемые только из уст в уста, и свои знаки распознавания. Особое рукопожатие, слова-пароли, жесты. Место, где они собирались вечером после работы, называлось ложей. Маленьким деревянным домиком прямо у стен строящегося собора. 14 век приносит чуму и войны. Грандиозное строительство почти останавливается, ложи каменщиков пустеют. Чтобы выжить, мастера начинают принимать в свои ряды людей, которые никогда не держали в руках мастерок, дворян, священников, купцов, ученых. Таких новых членов называют принятыми или спекулятивными, масонами. Они платят взносы, участвуют в ритуалах, но работают не с камнем, а с идеями. К XVI веку в Шотландии уже есть документированные случаи, когда в ложу принимают человека ради его добродетели и знаний, а не за умение класть кирпич. А теперь возвращаемся в 1717 год. 4 мужчин. Ученый Джон Теофил де Загюлье, пастор Джеймс Андерсон, антиквар Джордж Пейн и еще несколько джентльменов. Решают, что пора вывести старые обычаи каменщиков на новый уровень. Они пишут конституцию масонства, которая начинает действовать с 1723 года. Главный принцип звучит удивительно просто. Масон должен быть добрым человеком, верным своим законам и верить в великого архитектора Вселенной. Так они называют Бога, чтобы не спорить о религиях. Политика и споры о вере в ложе строго запрещены. Это правило действует до сих пор. К 1725 году в Англии уже больше 50 лож. В 1730-х появляются ложи в Париже, Гамбурге, Мадриде, Лиссабоне, Гааге. В 1731 году первая ложа открывается в американских колониях, в Филадельфии. Ее членом становится молодой печатник по имени Бенджамин Франклин. Он потом напишет в своей газете: «Масонство – это лучший способ сделать хороших людей, еще лучше». К середине XVIII века масонство превращается в настоящий международный клуб джентльменов. В ложе принимают только мужчин старше 21 года, свободных, ни рабов и ни крепостных, имеющих хорошую репутацию и верящих в Бога. 3 основные степени, которые проходят все: ученик, подмастерье, мастер-масон. Каждая степень – это отдельный ритуал с повязкой на глазах, символической смертью и возрождением, клятвой на Библии, Коране или другой священной книге страны, где находится ложа. Символы везде одни и те же. Циркуль и наугольник, буква «Г» в центре, глаз в треугольнике, акациевые ветви, колонны Иохин и Баас. Многие из них пришли прямо со строек средневековых соборов, где циркуль и наугольник были обычными инструментами каменщиков. К 1780 годам в одной только Франции насчитывается больше 600 лож. В них состоят почти все, кто тогда считался знаменитостью. Вольтер принимается в ложу 9 сестер за несколько месяцев до смерти, Моцарт пишет масонскую музыку, маркиз де Лафайет, герой 2 революций, носит масонский фартук под мундиром. Именно в этот момент масонство становится настолько популярным, что начинает пугать королей и церковь. К концу XVIII века масонство уже не просто модный клуб.
Это целая сеть, которая охватывает всю Европу и Америку. Ложи есть при дворах, в университетах, в военных полках. Люди обмениваются письмами на масонском шифре, узнают друг друга по особым перстням и здороваются тайным рукопожатием даже на поле боя. Но чем популярнее становилось братство, тем громче звучали обвинения. 1776, 1783 годы. Американская война за независимость. Из 13 подписантов Декларации независимости 9 – масоны. Джордж Вашингтон принимает третью степень в 1752 году в возрасте 20 лет и потом всю жизнь носит масонский фартук, который ему подарила французская ложа. 28 апреля 1789 года он становится первым президентом США и присягает на Библии из ложи Святой Иоанн номер 1 в Нью-Йорке. Эта Библия используется на инаугурациях до сих пор. Тем временем во Франции назревает буря. 1789 год. Великая французская революция. Среди лидеров десятки масонов. Мирабо, Дантон, герцог Орлеанский, будущий Филипп Эгалите, маркиз де Лафайет. Лозунг «Свобода, равенство, братство» почти дословно повторяет масонский девиз «Свобода, равенство, братство или смерть». В революционных клубах якобинцев многие заседания проходят по масонскому ритуалу. Председатель называется досточтимым мастером, ораторы поднимаются по востоку и по западу. Сразу после взятия Бастилии по Европе разносится слух. Это все масоны устроили. Папа Римский Климент XII еще в 1738 году издал буллу, запрещающую католикам вступать в ложи под страхом отлучения. Теперь эта булла всплывает снова. В Баварии, Австрии, Испании, Португалии масонство запрещают. В России Екатерина II в 1780-х тоже начинает подозревать братьев в вольнодумстве. Но официального указа так и не выпускает. Зато в 1790-х она разрешает выслать из страны нескольких известных масонов, включая Николая Новикова. А в это время в самой глубине Европы рождается общество, которое навсегда изменит представление о тайных орденах. 1 мая 1776 года в Ингольштадте, Бавария, профессор канонического права Адам Вейсгаупт создает орден иллюминатов. Сначала он хотел просто реформировать масонство, сделать его более радикальным и просвещенным. Но уже через год у ордена появляются собственные степени, собственные цели и собственный план. Уничтожить монархию и церковь, построить мир разума. Вейсгаупт берет себе масонское имя Спартак, его ближайшие соратники – Филон, Аякс, Катон. К 1784 году в ордене состоит около 2000 человек, включая многих влиятельных масонов. Баварское правительство узнает об этом случайно. Курьер с секретными бумагами тонет в Дунае. Документы всплывают, начинается следствие. В 1785 году орден иллюминатов официально запрещают. Вейсгаупт бежит в Саксонию. Но легенда уже родилась. С этого момента все, что плохо в мире, будут сваливать на масоно-иллюминатский заговор. К началу XIX века масонство переживает первый серьезный кризис. После революции и наполеоновских войн ложи закрываются по всей Европе. В Англии остается только одна великая ложа, во Франции их становятся две враждующие между собой – Великий Восток и Шотландский обряд. В России Александр I в 1822 году издает указ о закрытии всех тайных обществ, включая масонские ложи. Многие братья уходят в подполье, кто-то эмигрирует. Но именно в этот момент рождается еще одна легенда. Будущие декабристы 1810-1820-х годов почти все были масонами в молодости. Пестель, Муравьев, Рылеев, Трубецкой – все они прошли через ложи трех добродетелей, соединенных друзей, Сфинкс. Правда, к 1825 году большинство из них уже вышли из масонства, считая его слишком мягким и философским. Но миф о масонском следе в восстании на Сенатской площади будет жить еще 100 лет. 19 век. Масонство почти исчезает с первых страниц газет, но не из жизни. Оно просто уходит в тень и становится еще более закрытым. В Англии в 1813 году две конкурирующие великие ложи – древних и современных, наконец объединяются в объединенную Великую Ложу Англии. Именно она до сих пор считается самой авторитетной в мире. Ее великий мастер почти всегда член королевской семьи. С 1874 по 1939 год это был будущий король Эдуард VIII. Потом его брат Георг VI.
а сейчас герцог Кенский. Во Франции масонство делится на два лагеря. Великий Восток Франции к концу века убирает из своих уставов обязательное упоминание великого архитектора Вселенной и становится светским, почти атеистическим. Из-за этого в 1913 году Объединенная Великая Ложа Англии официально разрывает с ним отношения. Разрыв действует до сих пор. В США масонство переживает свой золотой век. К 1900 году в стране больше 850 тысяч братьев. Это почти 3% взрослого мужского населения. Ложи есть в каждом городке. Членство считается таким же нормальным делом, как принадлежность к церкви или гольф-клубу. Среди президентов-масонов Джордж Вашингтон, Джеймс Монро, Эндрю Джексон, Джеймс Полк, Джеймс Бьюкенен, Эндрю Джонсон, Джеймс Гарфилд, Уильям МакКинли, Теодор Рузвельт, Уильям Тафт, Уоррен Гардинг, Франклин Рузвельт, Гарри Труман и Джеральд Форд. 14 из 45, почти каждый третий. Но именно в Америке в 1826 году случается событие, которое чуть не уничтожило все масонство. Человек по имени Уильям Морган из городка Батавия, штат Нью-Йорк, собирается издать книгу с разоблачением масонских ритуалов. В сентябре 1826 года его похищают, увозят к канадской границе, и больше никто никогда не видит. По стране прокатывается волна антимасонских митингов. В 1828 году появляется первая в истории США третья партия – антимасонская партия. Она получает 8% голосов на президентских выборах 1832 года. К 1840 году в одних только северных штатах закрывается больше 2000 лож. Членство падает в 5 раз. Только к концу века масонство медленно начинает восстанавливаться. В это же время в Европе рождается еще один миф, который живет до сих пор. 1890-е годы. Французский журналист-сатирик Лео Таксиль пишет серию разоблачений о том, что масоны на самом деле поклоняются дьяволу по имени Бафомет, а великий мастер ложи Альберт Пайк лично заключает сделки с Люцифером. Все это чистый вымысел. Но в 1897 году Таксиль сам признается в мистификации на пресс-конференции. Тем не менее, цитаты из несуществующей инструкции Пайка до сих пор гуляют по интернету. В 20 веке масонство переживает самые тяжелые времена в своей истории. 1930-е, 1940-е. Нацистская Германия объявляет масонов врагами Рейха номер 2 после евреев. Ложи закрывают, имущество конфискуют, братьев отправляют в концлагеря. Нацисты даже шьют им особый красный треугольник с буквой «Ф». По оценкам историков, в Германии и оккупированных странах погибает от 80 до 200 тысяч масонов. В СССР с 1920-х годов масонство под полным запретом. Любое упоминание считается контрреволюцией. Даже в энциклопедиях пишут, что это буржуазная реакционная организация. Архивы старых русских лож частично уничтожают, частично вывозят в спецхран. В Италии Муссолини тоже запрещает ложи в 1925 году. А в 1982 году в Риме вспыхивает скандал с ложей «Пропаганда-2» П2. Выясняется, что в нее входили генералы, банкиры, министры и даже будущий премьер-министр Сильвио Берлускони, хотя он потом отрицал активное участие. Ложу обвиняют в попытке переворота, ее закрывают. Великий мастер Личио Джелли бежит в Южную Америку. После Второй мировой войны масонство медленно возвращается к жизни. В Западной Европе и США оно снова становится респектабельным клубом для врачей, адвокатов, бизнесменов и отставных военных. Ложи открываются везде, от Аляски до Австралии, от Исландии до ЮАР. Сегодня в мире насчитывается около 5-6 миллионов масонов. Самая большая концентрация в США – около 2 миллионов, и в Англии – около 250 тысяч. Что они делают внутри, до сих пор почти никто не знает в деталях. Ритуалы практически не изменились с XVIII века. Повязка на глазах, символический меч у горла, клятва молчать, фартук, белые перчатки, 3 удара молотком, 3 шага по ковру с нарисованным циркулем и наугольником. Все это снимается на телефон крайне редко и сразу удаляется, если кто-то все-таки решился. Официально современные ложи занимаются 3 вещами. Благотворительность. В США масоны ежегодно собирают и раздают сотни миллионов долларов на больницы, детские дома и стипендии. Саморазвитие и философия, поддержание братских связей по всему миру. Неофициально это закрытая сеть знакомств, где один звонок может решить многое. Но точно так же – работают гольф-клубы, университетские братства и старые школьные связи.
Ничего сверхъестественного. С 1990-х годов масонство начинает открывать двери настежь. Многие великие ложи публикуют свои уставы в интернете, проводят дни открытых дверей, разрешают журналистам присутствовать на белых собраниях. Это когда ритуалы не проводятся. В Англии и Скандинавии даже появляются женские и смешанные ложи, хотя традиционные братья их не признают. В России масонство официально возрождается в 1995 году. Первая ложа «Гармония» получает хартию от Великой национальной ложи Франции. Сейчас в стране работает около 30-40 лож, в основном в Москве и Петербурге. Членов немного, несколько сотен человек. Среди них есть известные актеры, музыканты, бизнесмены. Но они почти никогда не говорят об этом публично. И вот мы подходим к главному вопросу, который задают все, кто впервые слышит слово «масоны». А есть ли все-таки всемирный заговор? Историки, которые потратили десятилетия в архивах, отвечают почти единогласно – нет. Не было ни единого центра управления, ни общего плана, ни секретного комитета 300. Были тысячи самостоятельных лож, которые иногда дружили, иногда воевали друг с другом. Иногда просто не знали о существовании соседней ложи в соседнем городе. Масоны действительно участвовали почти во всех больших событиях последних 300 лет. Но не потому, что они все устроили, а потому что в ложе принимали самых образованных, активных и амбициозных людей эпохи. Там, где собираются такие люди, там и рождается история с масонами или без них.